Друзья, всем привет! Вот мы очередной раз на рыбалочку выбрались. Уже палаточку мы поставили, смотрите, все, дров тут я привез, напилил. Приехали мы получается на 4 дня. Сегодня вторник до пятницы. На 4 дня аж получается. Время сейчас где-то 3:30, к 4 подходит с Володей. К Володе сегодня гости приехали. Так, напомните, откуда приехали? С Краснодарского края, 4000 километров. На рыбалку приехали. Всем привет. У них там рыбы нету. Да, рыба везде есть. Такой нет. Приехали мы опять, короче, на это озерцо, здесь рядышком, потому что. А там периодически будем ездить, на другое озеро. Там хороший окунь и щучка попадается неплохая. Ладно, сейчас будем пока чай пить и потом пойдем рыбачить. Все, что будет интересно, будем показывать. Погодка шикарная, ребят. Сюда ехали, всю дорогу практически дождь шел. И здесь даже приехали, дождь шел. Под дождем палатку все ставили. А сейчас, видите, все, дождь прошел, солнышко. Так, тучки небольшие есть. Я, короче, пошел уже пробовать кидать. Мужики там сидят пока в палатке, там общаются. Я опять свой этот либаму взял. 4,21 тест, 2,10 длина. Китаец. Шнур, кстати, поменял. Поставил новый шнур 0,16 самурай. Собирались в другое место ехать, все обновлял, все менял. Думал, это на Итапур хотели поехать. Такой силикончик покидаю. Не знаю, что это за название. Фиг его знает, короче, вот. Сейчас кинем, посмотрим. Будет, что не будет. О, комаров жесть просто. Фу. Там видно играет рыба, он сейчас. Оттуда не мог докинуть, сейчас подошел поближе. Попробуем. Видать, жучками питается, что ли. А, вон. Опять он. А клевать не хочет. А клевать не хочет что-то. Опа. Опа. Есть. Ох. Сошел. Кто-то был. Вон опять кто-то сыграл там. На поверхности. Опа. Есть. Окунь. Окунь. Он первый окунь. Оп. Пусть плывет. Рыба сейчас не нужна, потому что мы реально здесь 4 дня будем. В пятницу домой, сегодня вторник. Так, к вечеру поймаем, там на пожарить возьмем. И все. Оп, блин, поклевка была. Оп, да что ты? А, блин, смотрите, что. Откусили хвостик. Щучка, походу, была. А может, и не щучка. Ну, вот такой поставлю, в таком цвете. Тоже релакс. Поставлю такой, попробую.
Темно-зеленая спинка такая. Забрать. Ну-ка. Кто там у нас был? Покажись. Что-то маленькое. Окушок похоже. Ну да. Ну как маленький, нормальный. В принципе-то. Но есть гораздо крупнее. Покусанный, смотрите, видите? Кто-то его кусал. Тут поаккуратнее надо, местами бывает все это проваливается, короче. Вот. Окунь, ну он такой, видишь, здесь не крупный. Тут вообще провалиться можно. Такая хлеб. Но в некоторых местах, да, вообще прям. Ты на мостике, Да, тут же это. Мы еще 2 года назад их привезли, эти штуки. Опа. О, опять. Ай, сошел. Нет, сидит. Мелкий, блин. Ну как мелкий? Для кого-то, конечно, это и не мелкий, но для нас мелкий. для Ямала. Ну да. Такой вот. Ох, ты обрызгался его, блин. Смотрите, какой-то островок сюда приплыл. С Тимуром мы когда-то на рыбалочку ездили, я вот здесь вот кидал. Сюда вот. Сейчас какая-то фигня. Островочек. Вон рыба прям играет. А, нам букашек он ловит. Вон прыгает прям по поверху. Вон, видели, нет? Не знаю, в камеру видно. Там мошка или кто там плавает. Он. Оп, окушки гоняет. Да-да-да, окушки поверху вон. Надо что-то маленькое, наверное, ставить. А брать не хотят силикончик. Опа. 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 Нет, взял, смотрите. Взял. Кусочек. Такие грамм 150, наверное. Их прям видно, они поверху прыгают. Мушек, видать, всяких ловят. Опа. Ты поймал что-нибудь? Нет. Ты еще не обрыбился, что ли? Нет. Да ладно, уже все обрыбились нафиг. Я потому что в калошах. Калоши виноват. Да она прям прыгает, видно это, мошку, не мошку, короче, эти гоняет, а силикон особо не хочет брать. Клюет вот так редко. У тебя в тот раз тут крупнее окуни были, Попадаются, да, здесь хорошие. судя по видео. У меня первый сразу хороший попался. А потом тоже начали помельче. Вон опять клюет на удочку, смотри. О, утащил. О, видал? Видал? Учись, дядя Вова. Видал? Как ребята таскают. Главное, что понятно, уехали полные штаны удовольствия, понимаешь? Да.
Ну-ка, ребят, попробую такой вот. Поблерочек. Кто он там? Тусайок или как правильно там произносится, не знаю. Так вот, блин. Попробуем его покидаем. Не понял. Трава или подсел кто-то? Подсел. Ой, ё-моё, щучка. Мелкая. О, видите? О, позарилась. Позарилась на лоберок на этот. Ух ты, что тут произошло? О. Работает уже. 2 раза сегодня кинулась. Ну, сейчас вот поставил, сколько минут? 15-20 хожу, кидаю. Вторая уже позарилась. Одна сошла. Да и этот, в принципе, отвалилась. О, малявка. Пусть плывет. Фу. Съедают просто. Комары съедают. Комары, мошки. Комары, мошки, все съедают. Это Вася обе купил. Вася обе? Да. Все, лодочки сейчас накачали. Сейчас пойдем на другое озеро. Приехали. Немножко переехали. Пойдем сейчас там половим. Там хороший окунь ловится. Топаем, топаем потихонечку. Фух. Полпути прошли. Ух ты! Полпути прошли. Вот они, ручейки. Фух. Ручеечки. Фух. Тяжко, да, по болоту? Да. Так зато сюда приходишь, никогда никого нету на этом озере. Потому что реально далековато и ехать, и идти. Фух. Дошли наконец-то. Смотрите, сколько комаров. Просто кошмар. Просто жесть. Ну все, надо сразу бросить. Рыбу поймать, чтобы успокоиться. Опа, была поклевка, ребят. О, нифига себе, я аж испугался. Видели, не видели сюда в камеру? Было видно, нет? Щучка прыгнула. Тут еще отражает, наверное, солнце, ничего не видно. Прям за приманкой. Опа! Блин, да что ты? Прям за приманкой. Опа, есть. Опа. Вот она, красоточка. Вот такая небольшая. Опачки. Небольшая такая. О, и отцепилась.
Молодец прям. О! Опа, есть. О. Опять небольшая. Опять. Опа. Тише, тише, сейчас отпущу. Опа. Тихо, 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 тихо. Вот такая красоточка. Опа. Есть. Точно большая. А, окунь. Вот это парень серьезный. Вот окуня. Да. О, красавчик, видал какой? Но это еще небольшой, блин. Покрупнее попадаются. Пока живи, друг. Ух, там туча какая идет, капец. Хоть бы нас не накрыло дождем здесь. О, буран где-то гудит. Вот он. Вот он. Красавчик. О. Пришел, ребят, на эту сторону, на ручеек. Сейчас покидаю здесь. Посмотрим. Есть рыбка, нет. В прошлый раз здесь щучки много было. Прям. Опа, есть. Щупачок. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Сейчас я тебя отпущу. Тихо, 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 тихо. Стой, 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 стой. Опа. Вот такая. Небольшая. Опа. Еще меньше прям. Вообще детский сад какой-то. Детский сад. Тихо. Отдай, отдай. Шнурочек. Что-то нету нормальной щуки, блин. Есть. Ох она, дуркует, блин. Тоже не крупная. Опс, молодец, сама цепилась. Тоже не крупная. А где крупная эта щука? Вон утки, смотрите, не знаю, видно, не видно в камеру, летают. На воде сидят тоже много, вон прям.
О, блин, вот это я испугался. Капец прям. Ё-моё, выпрыгнула. Видели, не знаю, не видели. Вот это да, вот это я труханул прям. Жесть просто. Вот она, я ее прям видел, как она схватила. Что-то там вода прям кипит, ребят. Ну-ка пойдем посмотрим. В ручье там дальше. То ли зверек какой-то, то ли что. То ли рыба. Играет там. Вон волны до сих пор здесь. Что-то здесь и такое. Кто-то кого-то гоняет, похоже. Ну-ка. Попробуем. Сейчас тут кинем. Опа. О, нифига, видели? Опа. Опа. Это окуня тут. Опа, есть кто-то. Это щучка. Смотрите, какая дурная, дикая. Вообще прям дерзкая какая. Так. Зараза. О, все. Плыви. Что такое-то? Почему? Опа, есть. Вот окунь. Это окунь, смотрите какой. Смотрите, какой окунишка. О, видали? Красавелла какой. Сегодня живи. Так, давайте вот такой маленький релакс поставим. Может, поэффективнее будет. Вон утки летают. Может, будет поэффективнее. Блин, я не блесну, ничего не взял. Надо было вертушечку вообще бы какую-нибудь сейчас попробовать с собой взять. Я не взял. На вертушечку, может быть, поэффективнее было бы. Так. Просто в ручейке рыбка стоит, видите? Ну, давай, что ты покажешь нам? Опа, есть. Ух ты, как она дерзкая. Щучка. Смотрите, что делает, а? Смотрите, ох она. Финты выписывает. Вроде такая маленькая, прямо это, дерзкая. Шнурочек. Потом, попозже возьму парочку, может 3. Володя там этот хе хочет сделать, хотел. Надо будет взять штук несколько на хе. Опа! Ох ты, блин. Хороший прям ударчик такой был. Опа, подвис. Это окунь. О, окунь был. Видите, в одном месте, смотрите. И окунь, и щука, блин. Все в куче. Вот здесь сейчас на поплавочек, опа, на гальянчика бы. Вообще, наверное, можно было позадуряться.
Опять щучка, смотрите, еще меньше. Опс, отцепилась сама. Вот шнурок. Пусть плывет. Окунь. Окунишка. Видали? В ручейке, блин, вся рыба. Вся рыба в ручейке. И окунь. И щучка. Все вместе. Опа, есть. На щучку похоже. Да, щучка, смотрите. Она мелкая тут, капец. Но дерзкая. Мелкая, но дерзкая, смотрите. Опа, красоточка. Красоточка. А уже весь силикон развалился. Вот такая очередная. Это кто такой? Это кто-то. О, это окуняра здоровый, ребята. Это здоровый окуняра. Смотрите какой. О, красавец какой. О, вот это да. О, машина. О, у меня же весы есть. Весы есть. Володя, он плывет, только не туда куда-то поплыл. Так, вот, нали. $560 нормально. Полкило, ну 560, чуть больше полкило. Худые, большие, но худые. Ну, таких-то отлично половить. За удовольствие. Далее по очереди. А нет, тоже окунь. Я думал щучка. Я думал щучка сначала. Вот такой вот. Уже весь силикон растрепали. Кошмар. Оп. За ним сейчас еще один следом прям выпрыгнул. Вот они, окуня. Но не крупные. Что-то крупных мало. Крупных мало. Опа. О, что это такое? О, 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 о. Вот она наша хе. Ребята, вот и хе наша. Вот эту можно забрать. Опс. Такая. За килограмм. За килограммчик, наверное. А может и килограммчик. Блин, сожрала. У меня там этот остался. Блин, в таких местах вообще прикольно ловить. В ручейках в этих. Трофеев, да, нету, конечно, здесь. Опа, есть. Вот, ох, ох, ух ты, окунь, окунь, окунь. Окунишка.
На желтый такой твистер. Володя, с той стороны, Адана, по берегу заходи прям. На берег выходи с той стороны прям. Окунь. Окуняров. Пузатый какой. Смотрите, сколько комаров. Вон лодку просто облепили. Вокруг меня летают, жужжат. Просто атас. Здесь еще под бережком тихо, ветерка нету. Их прям здесь просто кошмар сколько. Окунишка. Ох ты, тут провода не трогаемые. Такой красавчик. Под берегом прям. Опа! Щучка. Опа, куда? Теперь щучка. Такая. Опа. Ох ты, блин, отцепился. Такой бегемотик был хороший прям. Жалко. Не показал я его вам. Прям бутуз такой был. Опа, есть. Но это не тот. Это не то. Но тоже все равно хороший. Тоже отличный окунишка. Плыви. Подсел туда. Окунишка. Тоже такой хорошенький матросик. Окунишечка. Опа, есть. Ух ты, кто там? Кто это, щучка что ли? Нет, окунь. Окунь. Окунь хорошенький. О, красавец какой, смотрите.
Сейчас я его сфотаю. О. Вот он, прям. Я увидел, он за приманкой выпрыгнул первый раз. Ух ты, ух ты, ух ты. Вот такой бутуз. Еще один, смотрите, хорошенький прям. Ну все, ребят, закончим сегодняшнюю рыбалку. Сейчас поплывем на стан, там кушать, не кушать, готовить будем. Пока доберемся, сейчас пока дойдем. А завтра уже попрем дальше рыбачить. На сегодня хорош. Там еще покажу, что там кушать готовим. Посмотрим там по обстоятельствам уже. Надо еще пару щучек поймать на хе. Потому что одной-то мало будет. Сейчас по-быренькому поймаем. Да помчим. О, блин, вот она прям, прикинь, выпрыгнула. Ё-моё, пугает меня сегодня они. Опа! Вот она, хешка, хешка. Ух ты. Ага. О, у меня такая более-менее прям. Лишь бы не сошла. Вот, так она еще это. Она промахнулась, ребят, смотрите как. Сбоку. Возле глаза вот такая вот нахе пойдет нам. Еще одну надо поймать. Чтобы хе сделать. Да поди возьмем, что, да по это. 3 штучки хватит, поди. Все, сейчас выматываю. Пока мы там шастали по болоту, по озерам, вот пацанчик наловил. С Краснодара приехал. Хорошие язечки. Ну да. Ясь хороший здесь, да. Так что приехали мы на стан, сейчас будем костер жечь. Класс. Что Молодец. там, готовить будем? Кило, да? Мелочи много, да, было здесь? Много. Ну, 3 десятка окуней мелких. ну, там тоже, ну там щучка мелкая была. Там мы ловили, щучка мелкая. Окунь хороший, но это, щучка мелкая. Ну яйца вот добренький такой. Что, нести обратно? или- Давай воду. Конечно, воду, Вова что потом ли. скажет, что там, куда. Буду жарить ребра, значит, ребра. Ну что, в воде поесть? Да. Ну все, костерчик распалили. Дровишек немножко нарубил. Сейчас будем кушать готовить. О, идет Так. съемка. Скоро хе уже будет готово. Расскажите-то в 2 словах, что вы там добавили? Рыба, лук, чеснок, уксус, специи и один секретный ингредиент. Еще уже масло кипяченое, да, или нет? Не. Нет, это в этот, он другой, этот морковчо, да, который. И борщец. Представляете, на рыбалке борщ. Видали когда-нибудь такое? Вот теперь будете видеть. Так что скоро мы будем борщ кушать, хе кушать. И уже
можно будет уже опять на рыбалку идти. С У нас, силами. да, надо смотрите, как не темнеет даже. Где тут? Вот. Опа. Время 12 часов на улице. Смотрите, как светло. Красота вообще. Белые ночи, видишь, вот такие. В Питере там. Над тайгой неба я мало. Рядом старые друзья. Всех по жизни разбросала. Позвала нас в путь река. Чтоб мы были вместе. Вместе до конца. Исполнится песня. Сбудется мечта. Просыпались на рассвете. Открывали берега. Наполняла наши сети. Это щедрая река. Над тайгой неба я мало. Рядом старые друзья. Всех по жизни разбросала. Позвала нас в путь река. Чтоб мы были вместе. Вместе до конца. Исполнится песня. Сбудется мечта. Пусть сбудутся мечты, ребята. Спасибо. Это точно. Классно. Весточки нет, грустно. А на душе от свежих газет пусто. И от несвежих невелика потеха. Правда, вот был армейский дружок, уехал. Ой-ё, ой-ё, ой-ё. Ой-ё, ой-ё, ой-ё. Запил сосед у них на фабрике стачка. С чаем беда, осталась одна пачка. На кухне записка: не жди, останусь у Гали. Гали, Гали. По телеку рядятся, как дальше жить. Достали. Ой-ё, ой-ё, ой-ё. Ой-ё, ой-ё, ой-ё. Скорей бы лед встал, пошел бы тогда на рыбалку. Чего бы поймал, знакомым раздал, не жалко. Луна появилась и лезет настырно все выше и выше. Сейчас со всей мочи завою с тоски.
никто не услышит. Ой-ё, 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 никто не услышит. Ой-ё, ой-ё, ой-ё. Никто не услышит. Нас услышат все. А может услышат, мы же на Ямале.